Чтоб ты продул, блядь. Мне от души приветик. Не, реально вкусно, ребята. Они, знаете, как суховатые. Наверное, пережарив, да? Як ви думаєте? Пережарив, нет? Нахер, да. Немного, да? Угу. Но оно все равно вкусно. Короче, лучше хай буде пережарено, чем сыре. Ребята, який вкусний чеснок, дивіться. Фісташки. Фісташки? Ой, куди там? Тоже начинаете вот это. Фисташки. Да я в селе вообще ем эти креветки. Томас не хочет. Бачите, отвернулся вообще. Наглым образом, смотрите, какой хитрый. Хоба! И глаза туда. Это как хитрый. Лягло під дурачка. І ділися. Бачите, яка хитра. Зараз лапку дивіться. І це яка хитра. Дивіться. Дивіться, дивіться. Під дурака.